Привет. Дед, здравствуйте. О чем хочешь пообщаться? Ну, как пойдет. Предлагаю. А вы, а вы что любите? Обсуждаю войну и политику. События, которые происходят на территории нефтеперерабатывающих заводов. Кременчуга. Кременчуга. Давай обсудим город Кременчуг. Проблемы дефицитов топлива нету. По карточкам никто Поставить. не продает. По карточкам? Да, никто не продает. Стабильно бензин доступен для местного населения. А где продают по карточкам? Когда это было? Ну, а, в да, Луганске. Вот прям сейчас, кстати, прилетело красиво, говорит, могу показать, кстати. Прям 10 О. минут назад. Смотрите, как красиво. Это только начало. Это только они начали лететь. Вот. Понял. Вот. И в Луганске, в Крыму, в Донецке, в Ростовской области вор не в Белгородск нет Белгородская Белгородская не, не в Белгородская Ростовская область Ростовская э -э. Белгородская Луганская Брянская Калужская Московская какая не, еще Не-не-не. Не. Приграни Приграническая с Украиной там, а, там почему-то дефицит и цены внезапно выросли интересно да я работаю на нефтянке я не... интересно даже в каком регионе вы работаете Калуга Калуга когда Правда. последний раз прилетала там где-то по НПЗ? В года два назад. Что такое? Два было, года да. назад последний раз по НПЗ прилетало. По нет, НПЗ не не знаю. НПЗ там <как> НПЗ Тульская, Рязанская НПЗ, если вы знаете, Калуж, Московский НПЗ, НПЗ да. в Калужской да. области. Нету, нет, как... нету НПЗ. Последняя информация. Так, в мае месяце, 10 мая прилетело, в сентябре прошлого года, 15, 15 января в этом году, 15 марта в этом году. Ну, да. а что вы говорите мне, что этот, что два года назад, летит красиво, прилетает? Серьезно, ну слава богу. Соглашусь слава с вами, богу. полностью согласен. Слава, слава богу. ВСУ, нужно говорить. Да нет, в СУ там смешно. Мне вообще вот попался россиянин один, и он сказал, что да. Украина не запускает да. эти дроны по НПЗ, а это местные да разборки че? ваших олигархов, что якобы кто-то хочет там с какого-то там бизнесмена. Какого на НПЗ нет. бизнесмен будет сидеть? Не знаю. Там, там, там ну ну. Там операторы стоят, вахтовики там. Не, ну, не, не, имеется в виду конкурента, конкурента с рынка убрать. Mm. Ну, это вообще интересная тема, может быть. Может быть, понятно. Компании-то частные, компании-то частные. Как? У вас частные компании нефтяные или у вас их нет вообще, а у вас только перекачка, да, по-хорошему? Азербайджанскую нефть этого, Казахстан. Если они там что-то скажут плохо, туда же летит сразу... Пару гираний, там, Слушайте, вот, вот, да, действительно, Азербайджан предупреждал Российскую Федерацию, что если Россия будет наносить удары по НПЗ, где находится, да, все... давайте по очереди, по очереди, что если Россия будет наносить удары по НПЗ, где находится, находятся, э, находятся нефть, те продукты, то в таком случае они будут предоставлять Украине какую-то помощь. И вот как выявилось, у нас появилось 13 новых самолетов. Как-то, знаешь, внезапно. Вот, вы ударили, мы получили военную помощь. Хотя Азербайджан до августа месяца 2025 года имел мораторий на запрет продажи оружия в Украине. Но, как мы видим, мораторий уже снялся, и мы 13 самолетиков получили. Да, Алиф, так, так что это песня. Нет, ну слушайте, они нам продают по той цене, по которой мы договорились. Мы ж, они же не Россия, которая просит Индию и Китай покупать чуть выше, а они же хотят за дисконт. Это как э, сила Сибири 2. Вот построили большущую трубу, да, и уже как год не можете пустить туда и топливо. Почему? Потому что китайцы сказали, мы будем покупать по цене ниже которые вы предлагали Европейскому Союзе. А Россия аж хотела возместить убытки. И уже как от сила Сибири-2 построена, но нефтепродукты не идут. Спасибо. Запахло жареным, заметил, дружище. И сейчас в Луганске на территории нефтеперерабатывающего завода, да, соглашусь. Товарищ Си, товарищ Ким и все. Товарищ еще был Пу, который везде ездит и просит, чтобы сняли санкции. Да какие, кому эти санкции, вообще чувствует эти санкции? Ну, в принципе, соглашусь, компания «Газпром», которая третий год подряд в убытке, вот, кто их почувствовал, эти санкции? Мы-то не в убытке, они-то, они получали 3 ляма в день, да, это понятно, это хорошие бабки, но сейчас будет получать полтора, ну, тоже жить можно. Ужас. А я-то думаю, почему цена на бензин растет, почему продают вот по карточкам, почему ограничения в некоторых регионах по 10 литров. Это ж не санкции, это так, это нормально для России. Я понял. Сколько стоит у вас 95-й? 95-й? Слушай, 55 гривен, если не ошибаюсь. А это на русский сколько будет? Приблизительно 100 рублей, я думаю. Ну вот, 60 у нас. 60 рублей. А ну давайте посмотрим, э, сколько стоит э, Сейчас, я понял, понял, к чему вы ведете. 95-й пульсар, 60 рублей, забей Калужскую область. Он... Тебя... Э -э, да продается найдешевший 95-й бензин. На мне краину и вартись. Сейчас мы посмотрим, э -э, где еще дешевле продают для своего населения. Потому что вы же страна, которая что? Которая добывает у вас больше всего ресурсов. А ваша власть, ваше правительство просит с россиян еще и деньги. В Иране цена 95-го бензина приблизительно сколько это? 29 центов. У, -у, у Не, подожди, это не 29 центов. Это 0,29. Это что-то... Это что-то миллиценты какие-то. А я не могу понять, вот у Иран добывает, да, нефть. Почему у них бензин на уровне безоплатно, а вы, Россия, они должны платить и дополнительно еще и сравниваете цены с, с Украиной. А в Бразилии на спирту катаются. Так я да. задаю вопрос, почему так происходит? Это, ну, я считаю, ну, такая геополитика. Геополитика против своего населения? Получается так. О, вот это, конечно, по... слушайте, очень интересно. Мы то у украинца закупаем нефтепродукты, понятное дело, что оно будет стоить. Вот. А вы же их добываете и перерабатываете дополнительно. Я понял, да. Да, вот это, конечно, интересно, интересно, почему россияне должны платить за ресурсы, которые по конституции принадлежат россиянам. Ясно. Ну, что делать? Что делать? Есть свои препоны. Ну, ничего. Мы будем избавлять, избавлять вас от этих проблем. Сперва будем вот заниматься приграничем с Украиной и европейской частью. Потому что ну, или же вы все-таки, Россия, не скажете своей властью, что эти ресурсы принадлежат вам, а не окружению Путина, и пускай снижают цену, цену. или вы промолчите, из-за ударов цена будет еще выше расти. Это когда будет? Когда мы вас освободим? Да, я Не знаю, я вот вижу на 10-15 рублей, в зависимости от региона, за последний месяц выросла цена за бензин. А в общем, начиная с этого года, сколько у вас на начале года? Приблизительно 50 рублей стоил, стоил бензин, я говорю сейчас за 92-й. Сейчас, сейчас скажу, скажу, 54-56, да, где-то так, на 4, на 4 рубля ушел. Это да, какой, какой бензин? 95 пульсар. А, ну, это посмотри. я вот заправляю, да. Калужская область. Цена на бензин на 1 января 2025 год и на 31 августа 2025 года. Сейчас посмотрим. Удивите. Ну, ну так вот, дружище, ну а как ты хотел? Так, 1 января 2025 год цена 52 рубля 75 э, копеек 31 августа 2025 год цена на 95 90 э, 59 рублей 22 рубля Это сколько вышло, Это что, на 7, 7 рублей вам подняли цен цену на за одну литру за один литр, да. а почему у вас за, вот, за не целый год на 7 рублей подняли ну, потому что у нас зарплаты вылезли не на 7 рублей. А при чем здесь рост зарплат к росту цены а -а -а. ресурсов, которые перерабатываются и добываются на территории Российской Федерации? Да какая разница, на территории Российской Федерации. Ну, да нет, ну не как это какая разница? То есть, если бензин вырастет еще на 100 рублей, это будет нормально? Нет, конечно, это тогда будет это ненормально. У нас есть ФАС, Федеральное агентство, ну, знаете... Который занимается монополиями. Ага, и как Все это? Под, поддерживается, понимаете? Да? У а ну у расскажите как мне, раз... какой то кейс. кейс. Разбо... Разборок у нас нет по поводу окружения Зеленского. По поводу. Да, нету разборок. Я видел, как кадыровцы залетают, залетают в бизнес-центр и у людей, которые, ну, держали этот бизнес, а США они что делают? Они приезжают и бизнес. Да, нету разборок, вообще нету. А вот этот в Львове, как он фамилию забыл? По... Так, э, что мы имеем? Республика Саха подорожал бензин на 12%, Ненецкий автономный округ на 12,5%, Тюменская область, Чувашия, Амурская область на 11%. Вообще не растет, не растет цена на бензин. Иди где, где ценюк, где ценюк? В лоб он сказал. Говорит, э, слушай, ценю, я, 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 я ценюк с забором, как глотков зубами дракона. Тот, тот строил забор, да не достроил, а тот проклал большущую такую линию зубов драконов, которые почему-то все прошли. Он сказал, либо говорит, в лоб, значит. Но, но ну вы... не, ну я понимаю, что вы любите Яценюка, вот, и Гладкова, и Путина. Но мы вернемся к моему вопросу: почему в стране, где добывают нефть и перерабатывают, цена на бензин не соответствует уровню жизни граждан Российской Федерации? Уровень жизни граждан Российской Федерации? Да. А кого не устраивает уровень жизни граждан российских федераций? Люди, которые негативно относятся к росту цен, а также люди, которые ну, приезжают Покажи. на Люди, которые приезжают на заправку и говорят: а бензина нету, или продают, или подорожал. Покажите мне таких людей. Показать, где люди недовольны происходящим на заправках. Вопросов нету. Так, пишем: на России э, люди возмущаются ростом цен на бензин. И смотрим. Так. Так, так, так. В России цены бьют исторический рекорд. Смотрим. Это за какой год будет? А, вот, нашел 23 августа 2025 год. Цена на бензин из, на Санкт-Петербургской международной товарной сыровь, сырьевой бирже устремилась вверх в начале лета. В конце июля рост ускорился, а в августе несколько дней обновлялись исторические максимумы. Цен на АИ-95 и АИ-92, которые держались с сентября 2022 года. Всего с начала этого года бензин в опте подорожал в России более чем на 35%. Вот. Об этом пишут журналисты РИА Новости, то есть государственные СМИ. Так, что у нас еще здесь есть? Секундочку внимания, большущая просьба, чтобы каждый сейчас поставил лайк этому видео, а во-вторых подписался на канал, потому что по статистике канала приблизительно 60% зрителей не подписаны. Вот подписывайтесь, потому что ваша подписка, ваш лайк, ваш комментарий, все, все это поддерживает развитие этого канала. Спасибо большое. Сейчас еще покажу. Что за нонсенс, что за абсурд. Что? Бензин дорожает, а продукты дешевеют. Продукты Ой, посмотрим, вопросов нет. Ну, я Ну, ну, ну вы там... Приведи мне список продуктов в Российской Федерации, которые подорожали, начиная с января месяца 25 -го года, по август месяц 25 -го года. Давай посмотрим. Это журналисты, я не в шоке, все битком. Ничего да, не... да, битком вопросов не нету, вручу. посмотрим еще и на продукты. Поч почему так? так да, Друг... картопля подорожала на 17%, буряк, э, свекла на 10%, помидоры на 9,5%, капуста на 8%. Э, лимоны на 6,5%, бананы на 6,5% капуста. Э, на это что у нас? Ага, понял. А, молочные продукты. Молоко на 17%, сливочное масло. а ага, сливочное масло это самое дорогое, что сейчас есть в России. Я видел, как у вас в магазинах воруют. Сливочное масло на 34%, э, сыр, на 13%, твор творог на 9%, сметана, на 17%, мясо. Говядина 22, индейка 15, курятина 6, свинина 4, яблоко 24%, мандарины 12, виноград 11%, огурцы 26, яйца 4%. Хлеб на 14%, красная икра аж на 98%. Цены вообще копейки. А я к тебе привел пример. Ты мне, ты мне сказал, что в России не дорожают цены на продукты. Я привел тебе список тех продуктов, которые подорожали. Я понимаю. Вот я сейчас полечу через Кувейт на Кипр, так получается. И я вижу, какие там цены. Они там все ходят, уже в пуховиках, наверное, давно. И какие здесь. Это вообще небо и земля. Какие там зарплаты. А при, я не могу понять, при чем здесь Кувейт, если мы общаемся на тему Российской Федерации, на тему уровня жизни и роста цен. Через сколько дешевле лететь из Тур, брать, имею в виду на Кипр. Причем здесь Кипр, Кувейт, если мы говорим сейчас за рост цен на продукты в России. То есть мы сейчас твое вранье умножили на ноль. Ты соврал, потому что сказал, что цены не росли на продукты. На ноль умножать можно, молодец. Я говорю, ну просто, ну, ну никто не замечает. Ну как же, кто бегал по магазинах, воровал сливочное мясо, э, масло? Кто просил, кто просил у Катара... Привезти им яйца. Кто просил у Азербайджана яйца? Кто бегает к Лукашенку и просит завести э, бульбу? Зачем ты врешь, если у вас есть проблема с продукцией? Ну это было. Это исправили. Что исправили? Но Приведи еще. пример. Яйца вообще, ну, я не знаю, 60, 50, 70 там, ну, я не знаю, деревенские тебе за 120 перевезут домой. Вот такие любые там по 5, 10. Ну, ребят, ну, я тебе говорю, как есть. Ну, вот, вот это не верьте этим, этим журналистам, как говорит батька Лукашенко. Они все врут. Врут. Ладно, без обид. Без обид. Приезжай, осмотришься, останешься, если тебя оставят, конечно. Может быть, много... Президент Российской Федерации Путин удивился, что у славящей своим картофелем Беларуси могут быть проблемы с наличием этого продукта. Что очень может отрицательно, э, э, отрицательно, сейчас переведу на русский язык, отразиться на продукции картошки на территории Российской Федерации. А позже бах и дефицит снова картошки и цена выросла. Понятно. Ну, ну что, блин Влип ты, блин, дружище, влип. Что-что? Стоишь. Стоишь. Не, ну не нужно же врать. Ну, типа, я тебе привел список продукции, которые подорожала. Вот, ты мне просто соврал, сказал, что ничего не дорожало. А я тебе говорю, у вас в магазинах воровали сливочное масло, потому что что? Потому что его не было. В каком магазине? Найди в. Пятер, фото. пятерочки ваши вот эти. В пятаке? Да ладно, хто там воровал масло? Не знаю, не знаю. Ладно, дружище, будь здоров. Кіперліці. Куди ти там полетиш? Який кіпер? Ще один росіянин, який вирішив розповісти казку про те, що все чудово, ціни не ростуть. З... Паливом це дуже чудово. Я ж сказав, що з паливом проблема є в прикордонні з Україною. А також ще деякі інші області, куди прилітають наші НПЗ, наприклад, там Краснодарський край, окрема частина Краснодарського краю, яка ближче до Ростовської області, де знаходиться величезна кількість НПЗ, і туди прилітає дуже чудово. А потім він такий бах, а окей. А продукції продукція, нас все хорошо, Типу перевів тему. От вам Спробовал перевести там, и там уж не вдалось, и вти, Так как он и любит. Привет. Добрый вечер. О чем общаешься? Ну, как правило, политика, экономика, война, бывает, литература, кино, музыка, научники, концерты интересные. Есть вопросы какие-то? Да, нет, я специально вопросов никаких не готовлю. Может, у вас есть? Откуда ты будешь? Из Москвы. Ты коренной москвич? Да. Понятно. Как ты к своему относишься? Ну, к сожалению, соответственно, так как довели до боевых действий, политики не смогли договорить это, но как бы вариантов там уже не было на тот момент. Кто виноват в начале вот этой войны? Ну, как бы если конкретизировать, Турчинов. Кто? Турчинов. Турчинов виноват? Конечно. Каким образом Турчинов виноват? Объявив АТО. Он против России объявил АТО? Нет, он объявил то против Донецка и Луганска. это когда было? В 2014 году. А против Харькова он же тоже объявлял то. Нет. Зачем ты врешь? Ну, он так и сказал в его обращении, так и вручал Донбасс. А потом, когда он вручал, у вас такой есть господин Геращенко, ага. он потом, соответственно, интервью давал господин Геращенко, он прям открытым текстом, бы можно, кстати, в Ютубе прямо сейчас посмотреть, ага. он прям так и сказал открытым текстом, что господин Турчинов наградил его наградными часами. Донбасс. А то. Ну давай посмотрим сейчас. Открою договор. Не договор, документ. а док документ документа 13 апреля. В начале АТО. А так, начать операцию на территории Донецкой, Луганской и Харьковской областей. Да я что-то не могу понять. А как это так? Говоришь, виноват Турчинов Турчи, и называешь только две области, забивая еще об одной. Ну, пускай будет, ну хорошо, будет. я просто читал Бог знает когда, пускай еще Харьковская, ну и что это меняет. Так и что случилось? Что, вы Харьковской области теперь не защищаете? Нет, он просто неконституционным образом отправил вооруженные силы Украины для ограничения конституционных прав, прав Украины. Серьезно? Ну, да. А ну, обоснуй мне, вот это интересно. Ну, открой статью Конституции Украины, которая запрещает использование вооруженных сил Украины для ограничения прав и свобод граждан. Давай откроем, какую статью мне открыть. Ну прям так, набери в поисковике, и ты увидишь, какая статья. Не, ссылайся на статью, я не буду просто вот так вот что-то искать. Ой, Господи, да. что давай, такие... давай, давай. Статья Конституции Украины, запрещающая использование ВСУ на территории Украины. Так. Статья 17 Конституции устанавливает, что УСУ и другие формирования не могут быть использованы для ограничения прав слабых граждан. 17 статья. Статья 17 Конституции Украины. Так. Итак. Так. открываем и смотрим. 17 статья. О, она большущая. Ты украинский понимаешь? Там, щоб ти захист суверенітету і територіальної цілісності я читав, України. Захист так. суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави з правою всього українського народу Нам, оборона не, України не ти хочеш, не читати, ні, ні. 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 ж повністю прачись. Ти ж мені прочитав тільки один уривок, а там більше ще є стаття. Ну, ты прочитай просто. Так я тебе читаю, чтобы ты услышал. Ты же не, не знаешь, что там написано. Я в отличие от тебя. И... А ну прочти полностью всю статью на русском языке. Что? Прочти всю эту статью на русском языке. Читай. Ты мне попросил дать тебе статью. Я тебе так дам... там не, там ты соврал. Там это не написано. Прочти полностью всю статью. Про себя ты найдешь. Ни в коем случае. Там наоборот написано, что я так... тебе читаю. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладається на Збройні Сили України. Зачем ти сидиш і врешті силаєшся на цю статтю? Що там, Ванька? Звук виключив. Сразу обладався, да? А, б... а потом махни коли сможешь, когда захочеш розмовляти. Ну, это вам і все. Каже, 17 стаття Конституції України забороняє використовувати Збройні Сили України для захисту територіальної цілісності України, тому що вона начебто якимось чином обмежує громадян України. Відкривають цю статтю, зразу звук виключив. «Ні, я не буду общатися. Ти що, ти читаєш ту інформацію, яка мені не вигодна.